канал, и сегодня я снимаю влог поездки в Москву. И да, ребят, я очень сильно рада, и в то же время мне очень сильно грустно, потому что я рассталась со своей лучшей подружкой Лизой, Котик, вот, ну, ее зовут Лиза, как вы уже поняли, вот, и там я буду скучать по Данилу, по Матвею, короче, по всем, вот, ребят, ну, а мы начинаем. Мы уже, короче, обулись, оделись, ну, короче, мы еще не обулись, вот, сейчас мы вместе с мамой поедем покупать еду нам в поезд. Вышел, вот в своем подъезде, сейчас Лиза пойдет домой, да, мы поедем. Все, давай, пока. Наши следы на песке смоют брызги. Зачем же мы дышим? Почему мы себя не услышим? Самую найду вспоминать, в полной памяти нырять, alright. Любовь я часто делала фаталити, но back to left, back to reality. Отыскать любовь, смысл главный, самый. Oh yeah, мы ныряем. Все, мы уже вышли из маршрутки, и сейчас мы идем в бабу. И сейчас мы уже вышли от бабушки, и сейчас мы пойдем в магазин покупать еду в поезд. Мы уже в ленте, вот, и сейчас мы будем покупать продукты. Смысл главный, самый. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед. Я уже приехала домой, вот, сейчас там мои родители и мой брат раскладывают вещи, ну, продукты, какие домой, ну, какие оставим дома, какие в поезд возьмем, вот, короче, у нас там почти весь проход, можно сказать, ну, весь, короче, порог заставлен пакетами, да. А меня отправили покупать, ну, там нужно мне одну вещь купить, вот, и потом я пойду домой. Кстати, на поезд я поеду по 11 вечера, короче, в 10:30, вот у нас будет поезд, и мы поедем. Отыскать любовь, смысл главный, самый. Ребят, все, я уже купила в аптеке то, что мне нужно было, и сейчас я иду домой. Я хотела сказать, что я же полечу в Москву, точнее, я поеду на поезде, буду ехать 3 дня, на третий день, полшестого утра, ну да, полшестого утра, я уже приеду, буду уже в Москве. Потом нас отвезут до маминой сестры, ну, короче, в Москве, у мамы живет в Москве, у моей мамы есть родная сестра, и она живет в Москве, я уже 150 раз сказала, в Москве. Вот, и мы туда поедем, и у этой родной сестры есть дочка Диана, ее зовут, и она моя двоюродная сестра, да. Мы приедем, конечно, Дианы еще дома нет 3 дня, она, не знаю, куда уехала, на Урале, что ли, она, или где-то в таком районе, короче, вот, да, фух. Поэтому вот так. И я потом, когда приедем в Москву, мы потом поедем в Абхазию, вот, и все, я это буду снимать на камеру, вот, и вы все это будете видеть. Ну, а я уже подошла к своему дому. Мне осталось уже мало времени, осталось 4 минуты до того, как я поеду сейчас на машине на вокзал, вот. Сейчас вышла Лиза, меня прощает, и Данил вон своих качель качает, вот. И сейчас уже папа должен приехать скоро, поэтому да. Лиз, подойди еще раз. Сейчас нам просто нечего делать, мы просто тупо стоим на улице. Да. Лиза мастер. Я как такой. Давай. Йоу, молодец. You get to hear me now. If you get to hear me now. When you get older, just don't show your shoulders when you get older. Ребят, и все, и я уже
ну, как сказал, пошел, да, сейчас мы в Новосибирской области, вот, и мне купили вот таких вот зайчиков. Мой вот этот вот розовый, а сиреневый это Диана. Вот, сейчас я уже, как сказать, я вот недавно проснулась, вот, но мы сейчас стоим на стоянке, где очень жестко пахнет рыбой, очень жестко. Да, ребят, и когда мы пойдем в наш поезд, когда мы пойдем в поезд, я вам покажу, где я сплю и так далее и тому подобное. Вот, здесь сплю я. Вот мне зайчики лежат, книжка, ушки мои, полотенце, вот. Поэтому вот так. Ребят, сейчас станция, и сейчас у нас будет станция 30 минут, вот мы ходим с мамой. To fade away. If you get to hear me now, if you get to hear me now, if you get to hear me now. Это сейчас KFC, вот KFC. Я его увидела. Здесь есть KFC, класс. Где ты Вон, живешь? видишь KFC? А, что-то истерики? У тебя там брат работает? Да, вот там вот как раз в этом KFC у меня там работает брат. Классно, правда. Друг друга в другом городе. Wait, just let me show you how. Это все. Всем спасибо за просмотр. Подпишись на мой канал, поставь палец вверх. И да, ребят, я буду снимать второй влог в Москве. И да, я уже буду в Москве. И буду снимать руктур по своему дому, ну, в котором я буду жить. Ну, это все. Всем пока. Now.